тонкий. Мне надо горизонтально снимать. Чтобы разжечь костер в лесу. Если у вас нет растопки там, коры березовой, подожди. Есть одноразовая маска, она есть у всех, это антиковидная. Берете, ну у всех есть машина, правильно, и бензин в баке. Берете маску, берете ее туда, ну только не роняйте. Пропитываете бензином. Вот, она пропитана бензином. Теперь вы ее не надеваете, а идете к костру. На себя не набрызгай. Иди. Ой. Берете маску, пропитанную бензином, запихиваете ее под всякие веточки сухие и аккуратно поджигаете. Аккуратно. Аккуратно, это значит вот так вот. И вот осталось только подкладывать ветки.